Вот, покупаю себе котика. Вот такого котика. Есть рыженький, серенький, хочу серенького. Красавец. Еще есть такие акулы. Двойничка моя любимая. И вот есть авокадики. Но мне больше нравятся вот те штучки. Еще кисочка. Вот авокадинка. Подушечка. Это мы где с тобой? На Варяге, да? Да. На Варяге. Так. Да, Багратион, Зеленый остров. Вон там еще киски, что ли, есть? Да, розовые. Сейчас посмотрим. Ага, носорожка, единорожка. Заяц, ага. Мишки, зайчики. Ага. Это не енотик, не собачка. А енотики? Собачка. Собачка написано, Да. как енотик, Нет, ага. собачка. Она с замочком. Ага. Деньги прятать. Это сумка? Это что? А не знаю, что там написано. Подушка декоративная написано, нет? Микрофибра, розовый. Плед, зайка. Пледы, это пледы. Да ты чего? 1499, видишь? А у тебя без пледа. Да. Красивенькие такие. Телефон уронила, осторожненько. Ой, кися моя. Кися моя. Ой. Вот этот мне нравится, тоже вот такой мягенький. Но этот... Ну, у меня носочки желтые лежат такие. Это неплохой, ну, древний такой. Вот это мягенький просто. Ага. Ну, это в ванну, типа, знаешь, вот так можно, потому что они такие, ну, не в коридор. И они такие, видишь, быстро он это... Нет, мама хочет. Скидка Скидка по номеру телефона, пользуетесь? Как? Здесь просто такая программа, называется купон. Дает скидку 20% на одну самую. А, вон моя Ленечка. Потеряла ее. Вот что я прикупила еще на работу. Вот такую швабру. Хорошую окошки мыть. И вот такая тряпочка. Микрофибра для пола. Классная. Вот. Взяла еще вот такие перчаточки. 2 тряпки. Носочки. Вот такие перчаточки крепенькие. У меня вот такие были. Зелененькие были пальчики. Тут разные есть. Тряпка хорошая для пола. Хочу такую выбрать тоже. Вот просто для этого протирать что-то. Надо найти такого качества. Микрофиброчку. Выбор какой большой. Подушка декоративная. На батарее садится уже. Как будто шарики надутые. Смотрите, какая красота. И там вот они горят разными цветами, я так понимаю. Шар белый, подсветка. Красиво. Подушки для стула. Котя, мой Котя. Вот мой Котя. Такие мне тоже штучки нравятся. Кофемол этим. Как? Мельнички. Мельничка, да?
Обойдите. Тут не обойти. Да, налево. Ковшики. Маленькие такие. Прикольные. Ой. Для машины. Да, вот такие вот штуки хорошие, тряпочки для машины. Но цена, конечно, фаленопсисы. Ну, такого у меня больше И нет. вот эти вот, как у тебя наподобие, Вот да? такого у меня больше нет, уже все. Вот этого нет. Да, все, сдох. Выжил, Самый да? первый тигровый. У тебя вот такая, по-моему, есть, да? Есть, да. Микс. Микс. Тут даже цветочки есть. Удобрения, цветочки, да. Ой, кактусики. Ну, на Западе они по 100, по 200 рублей продаются. А здесь, видишь, вот какие бешеные цены. А где ты видишь цену? Вот. А, вот. Вот, были, Офигеть. отцвели, были, отцвели. Угу. Нет, ну это, конечно, ужас. Ну, мальчик сидит, видишь как? Ага. Очень дорого. Дорого. Нашли, нашла. Все, нашли кассу. Выходим.